Убийство накануне свадьбы. Сценарий достойной экранизации в Голливуде. Народный избранник от коммунистов за 2 дня до своей свадьбы выпивал со своим знакомым мастером на пилораме, в которой готовился заказ для наступающего торжества. А в конце застолья в цехе было обнаружено изувеченное тело инвалида и мертвецкий пьяный депутат. Подозреваемый один. Народного избранника арестовали и уже исключили из партии. Мой коллега Радмир Азнабаев побывал на месте убийства и провел свое расследование. Его костюм, который он не успел надеть даже. Заказывали вот такие вот халаты именные, ну то есть уже с фамилией. То есть я для себя, то есть я же его фамилию буду брать. Так и не надев свадебное платье, Айгуль Сулейманова провожает этот день. Накануне вместе с депутатом Мелеузовского горсовета Александром Котелевским они должны были сыграть свадьбу. Молодые уже закупились угощениями и шампанским. Оставалось только заготовить фанерные таблички и тарелки с именами новобрачных. Именно за этим пару дней назад депутат обратился к своему знакомому мастеру Ильфату Тухвитееву. Здесь шла подготовка реквизитов к свадьбе Котелевского. Мужчины параллельно выпивали. Одна из таких посиделок закончилась тем, что тело Ильфата Тухтеева нашли здесь после одного из таких вечеров. Котелевский и Тухвитеев были не просто знакомыми, но еще и соседями по цехам. У депутата была своя мастерская в соседнем павильоне. Там он изготавливал фурнитуру для мебели. Что произошло в ту ночь, конкретно не знает никто. Со слов невесты Котелевского, она приехала за пьяным женихом, и они уже вместе наткнулись на изувеченное тело Ильфата. На нем ни капли крови не было, то есть вообще он был абсолютно нормальный, просто пьяный. Я у Сашки спрашиваю, говорю: Саш, готовы, там можем уже забирать эти вот фамилии? Он говорит: да, там все готово. Проходим уже в его цех, то есть там, и увидели труп. Будущая супруга народного избранника рассказала, что когда они вызвали полицию и скорую, тогда правоохранители и задержали депутата. О погибшем Ильфате Тухвитееве известно, что он был инвалидом по редкому заболеванию крови. У него остались жена и 2 несовершеннолетних детей. Маме позвонили, потом мы пришли на следующий день. Мы были на сплаве, приехали, мама нам сказала, что умер папа, убили. Потом я узнал что, через день я узнал что там взрослые разговаривали, я услышал что его убил депутат. Судя по всему, 12-летний сын погибшего до сих пор не осознает, что отца больше нет. А вот супруга Ильфата Тухвитеева пока не готова говорить о смерти мужа. По крайней мере, пока следователи не разберутся во всех обстоятельствах произошедшего. Скажите, а что вам в Следственном комитете сейчас говорили? 29-летнему жителю города Мелеуза предъявлено обвинение в умышленном причинении тяжкого вреда здоровью, повлекшем по неосторожности смерть потерпевшего. Вину в совершенном преступлении он не признал. Тем не менее, следствием собрана совокупность доказательств, свидетельствующих о его причастности к совершенному преступлению. А вот этот молодой человек — племянник депутата. Он как раз находился в тот вечер вместе с Тухвитеевым, его братом и Котелевским. В разгар вечеринки парень покинул цех, а через полчаса уже узнал, чем закончился вечер. Все поначалу были дружелюбные, но вот под конец немного у Ильфата с его братом маленький конфликт случился там. Что-то не поделили. Я пошел домой, и они остались втроем там. А это уже брат погибшего Ильфата, который остался в цеху. То, что между родственниками был какой-либо конфликт, мужчина отрицает, ведь с его слов до конца вечера он тоже не оставался и оставил Котелевского и Тухвитеева уже 2. До меня дозвонились 5 часов утра. Я отсюда ушел. Здесь вместе с Ильфатом оставался именно этот подозреваемый. Общались дружно, нормально, вроде все было хорошо. Ни конфликтов, ничего. И все вроде были довольны. Пока официально подозреваемый один. Уже понятно, что политическая карьера для 29-летнего активиста закончена. В региональном отделении КПРФ сообщили, что депутат Мелеузовского горсовета от коммунистов Александр Котелевский уже исключен из партии. В ближайшие 2 месяца подозреваемый проведет в следственном изоляторе. Радмир Азнабаев, Булат Садриев и Максим Маличенко. Новости Мелеуз.